Вас приветствует мастерская Каминов Овдин. И сегодня мы будем производить сервисное обслуживание на объекте, где ранее нами была смонтирована каминная топка и дымоходная система. Какие будут проведены работы? Первое. Мы очистим топочную камеру от золы, после чего очистим стекло от копоти. Также на дверце мы проверим, в хорошем ли состоянии уплотнительные шнуры. Поднимемся на кровлю и произведем механическую чистку дымохода. Мы завершили сервисное обслуживание по данному камину и сейчас будем производить пусконаладку. Здесь установлена каминная топка Schmidt от немецкого производителя. Одно стекло со светлым шамотом. Изоляционный короб был смонтирован высотой 7,5 метров из плит Scamatec, производства Дания. Основанием изоляционного короба является плавающий каркас на скользящих элементах, что позволяет коробу оставаться неподвижным при усадке дома. На каминной топке мы видим регулятор подачи воздуха. Вправо закрыто, влево открыто. И не забывайте принцип работы шиберной заслонки. Когда горит огонь, она открыта. Когда вы долго не используете камин, она закрыта, во избежание выхолаживания помещения. При нашей работе мы используем тепловизор. Так как камин очень мощный, а высота короба 7,5 метров, мы сделали две тепловые отсечки. Под каждой отсечкой находятся две конвекционные решетки для вывода теплого воздуха. И не забывайте про сервисное обслуживание. Ведь чистый дымоход – залог безопасности. Хотите такой же камин? Обращайтесь к нам. Мастерская Каминов Овдин, город Домодедово, село Никитское, 95Б.